Привет, дорогие друзья! Мы хотим записать вот такое поздравление из Таиланда, Пхукета. Поздравление нашим новым лидерам, которые в седьмом каталоге сделали фурор. Фурор в команде, так как столько новых уровней не было еще никогда. О чем это говорит? О том, что бывают такие времена, когда результат одного каталога превышает несколько лет предыдущей работы вместе взятых. И вот такой результат у нас именно сейчас наступил. Поэтому мы растем, мы показываем супер результаты. Давайте дружно работать в том же направлении. И, конечно, вы все супер, вы молодцы. Мы очень вас всех любим, поздравляем. И слово передаю дальше Веронике. Всем привет! Хочу поздравить поименно наших новых директоров, которые открыли звание директора в седьмом каталоге. Это наша любимая Ильяна Трапезникова. От всей души нас поздравляем тебя, зная, что ты добьешься очень высоких результатов. Тот позитив, та энергия, которая сейчас тебе бурлит, заряжает всех вокруг и стимулирует для новых подвигов и новых свершений. Мы от всей души тебя поздравляем, ты большущая молодец. Знаем, что без проблем закроешь и, скорее всего, уже откроешь новое звание. Всей души поздравляем нашу любимую, дорогую Анечку Шапира, точнее сказать, Аню и Александра. Ребят, когда вы появились в команде Алены и Ивана, мы никак не сомневались, что вы будете одним из самых успешных лидеров нашей команды. Потому что та четкость, то целенаправленное движение вперед, оно просто не оставляло шансов, кроме того, как сделать прекрасный результат. Мы от всей души поздравляем, потому что знаем, что это начало для нового картины, для нового движения. От всей души поздравляем Светлану Алексеевну Шарову. Вы, ребят, вот вы просто, вот знаете, какое-то открытие, наверное, года. Потому что когда Светочку мы увидели первый раз, честно говоря, мы даже и думать не думали, что будет вот такой вот супер результат. Такая вот худенькая, маленькая девочка, такая скромная, очень-очень тихая. И при этом внутренняя такая целеустремленность, энергия и ни шагу назад, она, конечно, покоряет. Ребят, поздравляем вас от всей души. Тоже знаем, что своим позитивом, своей энергией вы точно поймете все возможные препятствия на своем пути. От всей души поздравляем Юлечку Черепанову. Юль, ты такой яркий, светлый человек, что когда ты оказалась в команде, я, честно говоря, очень сильно порадовалась, потому что ты всегда улыбаешься, ты всегда на позитиве, у тебя всегда какие-то интересные проходят вебинары, ты всегда рассказываешь что-то интересное от души, и ты очень открытый, честный человек. Я от всей души тебя поздравляю, потому что знаю, что в твоей команде находятся точно такие же люди. Наши клубы, наш дух, как говорится. Ну и в заключение хочу поздравить все новые уровни, которые появились в этом каталоге. Это и Оксана Коновалова, любимая нами, сильный такой лидер, с уровнем 18%. Это и Наталья Садниченко. Наташа, прям преклоняемся перед твоим трудолюбием и упорством. Ты вообще большущая молодец. Это Вика, Елена и Анатолий. Все души вас тоже, ребят, поздравляем с таким шикарным уровнем. И
еще много-много-много уровней. От всей души поздравляем вас, ребят. Вы огромные молодцы. Огромное спасибо вам за такую супер классную работу. Ну и, конечно, мы поздравляем Алену Родионову с открытием звания старшего золотого дежурного. Ребята, мы очень гордимся, что вы с нами. Все, привет.